Бузулук, Бузулук. Я думаю, многие видели наш репортаж о том, что мы собрались в Бузулуке создать Народный музей защитников Отечества по аналогу того, который уже 6 лет существует в Оренбурге. Мы решили создать один музей в Орске, второй в Бузулуке. Почему в Бузулуке мы решили в первую очередь создавать? Потому что ближе к тем местам, куда я могу выехать и набрать дополнительные экспонаты. Это и Сталинград, Новороссийск, Курск, Смоленск. Там у меня везде мои хорошие друзья, которые помогут мне с экспонатами для музея. И с чем я столкнулся? За 10 дней после нашего репортажа, за 10 дней после того, как я встречался с Самсоновым Павлом Васильевичем, ничего не сдвинулось с места. Да и не просто не сдвинулось с места, а наоборот. Началось давление. Начались звонки в средства массовой информации. Я прихожу в газету, говорю, мне бы вот разместить информацию, музей будет, а они воротят лица. Оказывается, с администрацией идут звонки. Ни в коем случае не размещать о том, что должен создаваться музей. Очень красиво получается, ребятки. А сегодня я, когда был в Бузулуке, вообще был поражен. Поражен был тем, что я увидел на зданиях, на тех зданиях, которые находятся в центре города. Не подскажете мне, господин Дикман, это на вашем здании висит, какой из этих флажков наши деды водрузили над поверженным Рейхстагом в Германии? Вот этот Власовский или вот этот Федоровский? Какой из этих флажков? Как же вы ссыте красного знамени? Наши деды воевали под красными знаменами, наши деды победили под красными знаменами. Вы их убрали, как только ушли деды, вы с перепугу убрали эти знамена. Вот, смотрите сюда, вот это знамя висело над Рейхстагом, это красное знамя, русское знамя висело там. Хоть 9 мая не позорьтесь, уберите эти разноцветные флажки, уберите этот триколор, который вы опошлили уже полностью, уберите эти георгиевские ленточки. Вы дошли до того, что они на туалетах уже висят, на собаках, на стрингах. Позор вам! Вы перепугались, что Народный музей там будет. Вы перепугались до такого состояния, что уже совесть потеряли. Вот одно знамя красное. Оно было, есть и будет. Запомните это. Для единого голоса единой России заявляет народ.